Итак, добрый день. Значит, сегодня будем говорить о пылесосе для окон. Прикольный такой гаджет современный. Значит, что он умеет? Он умеет убрать окно так, чтобы после него не осталось ни одного развода. Это настоящий, собственно, единственный его лайфхак. Значит, как он разбирается и собирается? Достаточно просто. Здесь в гнездо вставляем что-то вроде ложки чайной, как у меня. И легким нажатием достаем щетку. И ровно так же мы снимаем бак. Сюда будет собираться вся грязная отработанная вода. Выливаем, моем и собираем в обратном порядке. Собственно, вот все, что касается сборки и разборки данного устройства. Значит, что касательно зарядки. Зарядочка вставляется сюда и все 220. Заряжается прибор полностью 100 минут. Значит, при включении лампочка здесь индикатор будет мигать зеленым цветом. Когда полностью агрегат будет заряжен, она будет показывать непрерывное зеленое свечение. На полной заряде этого устройства хватает на беспрерывной работы 25 минут. В принципе, это более чем достаточно для того, чтобы помыть, если не все, то добрую половину окон в вашем доме. Соответственно, сейчас наносим химию на наше окно. У меня нет особо долго времени, чтобы ждать, поэтому я сразу буду вам показывать, как оно работает. Включаем агрегат. И без особых усилий нажимаем, собираем. Если у вас окно особо грязное, вы к нему целый год не подходили, как в данном случае я, пробегитесь химией второй раз. Единственный важный лайфхак: прибором нельзя работать вверх тормашками. То есть в горизонтальном и вертикальном положении на здоровье вверх тормашками нет, он будет протекать. Собственно, вот и все, что вам нужно про него знать. Заодно посмотрим, что у нас тут за чистота. Собственно, цвет вы видите.